просто для того чтобы мне потом не сказали что у меня не отказывали принимать можете еще раз мне отказать на видео ну потому что на заборе написали я сейчас тоже повешу здесь а оно неправда кажется ну конечно заяву про знаемное с материалами справа примите Получается обман, обманывает. Я вас не обманываю, просто... Не требует... Ну откажите мне тогда, ну законно только. Вы же понимаете, что у всех есть сроки, у всех какие-то дедлайны. Вы сам суд не пишет вовремя за 5 рабочих дней решения. В связи с этим я и пришел написать заявление. Я и не то не могу учить. подать. Ну как это так? Шестой день сегодня рабочий, я не могу получить полный текст решения. Чья это проблема? Моя? Нет. Ну подождите, вы выполняете усни в или написано на заборах? Покажите мне наказ, что он в Минюсте зарегистрирован и может быть до меня застосований. Пожалуйста. Ну тут же юристы сюда приходят, а не бабушки и дедушки. Это же хозяйственная суть. Ну, какой-то цирк постоянно. Я как сюда не прихожу, постоянно цирк у меня здесь. Вас запомню. Ну конечно запомним. Я, наверное, такой один на весь Киев, да? Да. Очень приятно. Это будет комплиментом.